Вот то, что вы здесь собираетесь, это самое удивительное и лучшее, что сейчас происходит в стране. Вы не представляете, какое количество киевлян, львовян, николаевцев, вообще всех жителей Украины восхищены кривым роком. Не только даже голосованием против там, бесконечного вилкула, а тем, что люди подняли защищать свой выбор. Это давно делают в Киеве, но это никто не ожидал от кривого рока. Мы с 13 года стоим. Вам огромное за это спасибо, и вы должны быть что ваше здесь упорство, ваша здесь твердость является главным фактором нашей общей Дорогие жители Кривого Рога, ваш пример в течение этой недели восхитил всю Украину. То, что вы сейчас приходите под свою мэрию, то, что вы не соглашаетесь с фальсификацией выборов, то, что вы проявляете свою позицию на выборах и после выборов, это фантастический пример для всей Украины. Я думаю, что Кривой Рог это сейчас самый любимый город, для всей страны да среди самых тоже, ее активных жителей. Обязательно сюда приедут э, наши сторонники и просто люди, которые хотят, чтобы в Украине было все по-честному в воскресенье. Да. Обязательно мы с вами должны э, действовать и не складывать рук, не сдаваться до того момента, пока мы не победим. Вот мы должны себе сказать, э, мы побеждаем, тогда мы расходимся. До этого момента мы не сдаемся. Я... Прошел оранжевую революцию, я прошел Евромайдан. Было очень много дней и ночей, когда казалось, что ничего не получится, э, что у них все куплено, что нас слишком мало, что у нас нету плана. Короче говоря, все чувства, которые можете испытывать вы, мы это испытывали. Но если не сдаваться, если оставаться верным своим идеалам, если верить просто в то, что то, что мы делаем, это правильно, мы обязательно победим. Повторюсь сейчас фантастическая ситуация, когда за кривой роккин только Днепропетровская, Днепропетровская область, а вся Украина. Вы сейчас не сходите э, с национальных медиа, с разговоров людей, вы сейчас являетесь самым важным городом в стране. Всегда, во все годы э, в Украине самыми главными людьми были граждане. Просто не все граждане это понимали. Всегда, когда граждане поднимались, мы побеждали. По сравнению с Евромайданом мы сейчас имеем в разы э, лучшую ситуацию. Во-первых, совсем э, по-другому действует часть правоохранительных органов не, не только даже потому что они нас поддерживают а просто потому что они понимают что эта власть бандитов и воров она очень шаткая и завтра она убежит и просит а им отвечать часть правоохранительных органов вообще сформирована с наших людей в полиции есть люди которые в принципе уже нормальные то же самое можно сказать о Верховном совете никогда в Верховном совете не было столько людей которые не хотят чтобы все было как оно было. Вот. Поэтому сейчас э, ситуация намного лучше, чем это было во время Евромайдана, во время которого мы победили. И вот эта фальсификация выборов это по сути подлый удар в спину тем людям, э, которые отстаивают на фронте. Чтобы у нас была не путинская Россия, где кого назначили э, в президентском дворце, э, тот и правит каждым городом. Э, в нашей Украине э, городами должны править люди, которые которые избирают жители этих городов. И это то, для чего мы здесь, это то, чего мы обязательно с вами добьемся. Вы знаете, что люди, которые были избраны от радикальной партии и Батьковщины, фактически стали на сторону оппозиционного блока и действуют как оппозиционный блок. После того, как вы возмутились, после того, как эта ситуация стала ясной всем, в том числе, кто живет в Киеве, Юлия Тимошенко и Олег Лешко объявили о том, что они распускают свои партийные организации в Кривом роге да. и отзывают депутата. По закону есть право партии вместе с избирателями отозвать своего депутата. Но это право получается только через год работы горсовета. Только через год. Я думаю, что сейчас самое правильное решение и самое правильное поведение идентифицировать этих людей, которые, по сути, стали предателями. И объяснять им, что они не имеют морального права. Возможно, у них есть юридическое право сидеть еще один год в горсовете, но у них уже нет морального права. Они не представляют партии, потому что партии отказались от них как от предателей. Они не представляют людей, потому что люди не голосовали за то, чтобы они были оппозиционным блоком. Те, кто проголосовал за оппозиционный блок, это их право. Но те, кто проголосовал за Батькивщину и за радикальную партию, точно не имели в виду, что это будет оппозиционный блок. Поэтому я думаю, что сейчас задача вас, задача медиа, спрашивать этих людей, кого они представляют в городском совете. И если у них нет ответа на этот вопрос, то они должны уходить честно складывать мандат и уходить.